Я нагрела кастрюлю воды, так как у меня больше нет воды, у нас отключили воду, а у меня сегодня родительское собрание в саду. И я решила проверить, сможет ли вот это мыло промыть голову с одной попытки. Последний раз я голову мыла 5 дней назад. Я думаю, что нужно, наверное, нанести маску хотя бы на длину, чтобы мои волосы хоть как-то расчесывать. Без этой маски я вообще не живу, потому что я перестала делать кератин, и эта маска мне полностью ее заменила. Много наносить не буду. Ее много, в принципе, не надо.